Добрый день, дорогие девочки! Я приветствую вас на моем канале. Меня зовут Кристина. И я открыла новый канал, он называется «Таро счастливой судьбы». Сегодня мне хочется почему-то на винтажном Ленормане. Здесь у меня две колоды. Хочу для вас посмотреть, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что двери откроют, и чем сердце успокоится. Давайте спросим у Вселенной. Это, если что, у меня будет добавочное. То есть будем спрашивать дополнительно. Загадывайте максимально на полгода. Я вам советую. Можно на месяц, на неделю, как вы сами захотите. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь откроет и чем сердце успокоит. Спросим. Итак, что стучит? Стучит. Что гремит? Что на пороге стоит? Что дверь откроет? И чем сердце успокоится? Итак, значит, что у нас стучит? А стучит у нас здесь сердечко, лилия и луна. Вы будете очень счастливы, девочки. Здесь расклад уже сразу говорит, в принципе, о любви, да? То есть здесь я хотела просмотреть то, что не откроется по каналу, но здесь у вас вот верная любовь, по судьбе вам новые, возможно, отношения, либо у вас даже будет примирение. А если у вас новые отношения, то, скорее всего, мужчина, который придет в вашу жизнь, он уже прошел какой-то, значит, не то что испытание, а он уже был женат и довольно-таки умный мужчина, может быть, старше, чем вы, а может быть, просто у него, может быть, и молодым, но душа у него такая вот мудрая, понимаете? По Луне он вас будет очень любить. Ему будет нравиться ваша женская энергетика. И плюс, скорее всего, да, это новая Луна у вас будет знакомство либо примирение. То есть вы себя будете ощущать именно настоящей женщиной. Еще что хочу сказать, что вы ему очень понравитесь сексуально, и вот именно ваша женственность его как-то зацепит. Вот что я вам хочу сказать. То есть это по сердцу, вы ему будете очень нравиться друг другу. И, во-первых, чувства будут страстные, потому что здесь лилии у нас оранжевого цвета, это говорит о страсти, об огне, такой огненный, скорее всего, мужчина будет, мне что-то сейчас в потоке идет. И он даже вам будет дарить дорогие подарки, скорее всего, даже золотые какие-то украшения. А может быть, что-то дорогостоящее, не обязательно золото. Вот. Но вы себя будете ощущать, конечно, хорошо. Так, что гремит? А гремит у нас письмо. Письмо, документ. Либо от какой-то вашей родственницы, либо письмо, значит, с кем вы в тесных взаимоотношениях. Что-то связано, может быть, даже, вы знаете, с куплей-продажей, даже, может быть, и недвижимости. Письмо, которое вы ждали от кого-то. Мало того, будет встреча. Либо это женщина, либо это мужчина. Может быть, и мужчина вам написать о том, что он вас страстно желает, потому что змея это не только, допустим, здоровье, либо семейные отношения, либо, допустим, соперница. Нет. Это еще говорит о мужской сексуальности. То есть в письме может содержаться о том, что он вас любит и хочет, в принципе, с вами создать семью. Если кто-то ждет подтверждения о работе, либо повышения зарплаты, да, это будет. Или, может быть, вы от доктора ждете какой-то
какой-то, значит, результат анализов, все будет хорошо. То есть вы за это даже не должны переживать. Карта Кольцо указывает на то, что вы ожидаете, оно вас обрадует. Что на пороге стоит? На пороге стоит, значит, свидание, встреча. Если у кого нет отношений, то вы, значит, там, где вы будете, на какой-то вечеринке, либо вы будете где-то гулять в парке, в саду, в лес поедете, где есть общество, даже, скорее всего, вы здесь будете на природе, я вам хочу сказать, даже в лес можете пойти, либо в парк. И там, возможно, вы познакомитесь с мужчиной, с которым будете очень счастливы. Потому что здесь карта букет мне об этом говорит. Хорошие новости. Это первая карта, идет всадник. То есть это полнота чувств. Это вас пригласят на свидание, может быть, в саду погулять. То есть здесь именно на пороге стоит ваша счастливая встреча. Переворачивайте, если у вас вопрос касается работы, то да, вас примут на работу. Если ваш вопрос касается по поводу вашего здоровья, все будет хорошо, потому что здесь вот эта карта змея, которая была до этого, говорит мне о том, что все будет хорошо, девочки, здесь. Вас много, и поэтому, конечно, в канале все прочесть невозможно. Для кого-то расклад будет как личный, а для кого-то как бы что-то где-то с вами срезонирует. Мне очень важно будет знать это все в комментариях. Вот, то есть вы будете цвести, пахнуть, вы будете счастливы, вам мужчина, с которым вы познакомитесь, будет делать комплименты, то есть все самое хорошее. Что дверь откроет? Здесь вообще замечательная карта, девочки. Что дверь откроет, это у нас дом аисты и звезды. И звезды. И это ваша мечта будет исполняться. Вы, скорее всего, съедетесь, либо вы переедете в новый дом, либо вы переедете в новую страну. Это вот прям вот скоро случится. Загадывайте свои сроки, пожалуйста, сами, на максимально до полугода. А это вот что дверь откроет. То есть либо вы съедетесь, карта аисты, вы съедетесь с мужчиной, с которым вы встречаетесь, и у вас будет общий дом. Даже, возможно, вы, может быть, у вас есть квартира, вы купите себе дачный какой-то участок, который вам будет очень нравиться. Он будет именно то, о чем вы мечтали. Затем, кто ждет, возможно, у вас почему-то в канале вот у меня идет, может быть, вы себя нашли в треугольнике, мужчина уйдет от той семьи и придет к вам, потому что здесь аист вылетает, то есть он летит, да, он летит в сторону дома вашего. Это стабильный мужчина. Это мужчина, который сделает вас счастливой, то есть с которым вы будете, ну, действительно, ну, просто счастливы. И здесь, кто хотел детей, возможно, даже беременность, то есть вот эта вот мечта сбудется, то есть то, о чем вы мечтали, девочки, вас много, и та мечта, которая у вас сейчас есть в голове, вот она сбудется. Я вас в этом уверяю на 300%. Так, чем сердце успокоится? А сердце успокоится тем, что дух, то есть то, что было разрушено, то, где вас обманывали, возможно, вы даже потеряли работу, возможно, у вас были какие-то неприятные моменты в госструктурах. Будет мужчина, который вам поможет решить эту ситуацию. Это то, что на сердце. Вот, девочки. И сейчас, если что, я спрошу у другой колоды. Вот она. Спрошу, чем сердце все-таки у вас здесь успокоится. Мне хочется побольше узнать про данную информацию. То есть, в принципе, обман, который был, либо то, что вы нервничали из этих госструктур, возможно, либо из-за дома, либо у вас были разрушены отношения. Даже, возможно, здесь еще прочитывается, что вы одиноки, и у вас уже не было
так скажем, никакой надежды на то, что вы встретите мужчину. Нет, вы встретите мужчину, это однозначно. Это мне рассказывают об этом весь расклад. Я хочу все-таки посмотреть, чем сердце ваше успокоится. Так, давайте посмотрим. Чем сердце успокоится. Вышла карта змея. Это говорит о вашей мудрости, о мудрости данного мужчины, который вам будет помогать выйти из сложной ситуации. То есть он как будто откроет вам глаза. Или даже доктор, который вам пропишет, так скажем, лекарства. Так, у меня вылетели карты, я их возьму. Вы избавитесь, коса идет на лесу, вы избавитесь от того человека, который вас подставлял и который вас обманывал. Вот именно сейчас, вот это вот то, что на сердце, значит, здесь даже по-другому я могу прочитать эти карты. Еще у меня открывается канал. Значит, змея, которая вас хотела укусить, вы же ее и побеждаете. То есть карта коса, вы избавляетесь от этой лисы, вы избавляетесь от вашей соперницы. Так, даже соперница у меня здесь уже проявляется. Хорошо. То есть от предателей откроется вам правда. Тот, кто вас обманывал, вам откроется правда. И, скорее всего, это будет мужчина взрослого, более старшего возраста, чем вы. Он вам откроет какой-то секрет, какую-то правду. Вы должны быть очень внимательны в разговоре. Так, еще чем сердце успокоится, я здесь добавлю. Карта Луна, карта Дерева. Вы знаете, Луна, Дерево и Метла, вы избавитесь от какого-то действительно обмана, вы знаете, то, что творилось у вас в семье, или вы выздоровите, потому что карта Дерева, она, как все карты, они многогранные. И здесь говорит о том, что вы, возможно, переживали о своем женском здоровье, но здесь идет карта очищения, то есть вы от этого очиститесь, вы вылечитесь. Избавитесь от чего-то негативного, что вам мешало. Ой, может быть, даже ругались, не знаю, может быть, даже ругались с ребенком вашим. Да, вы избавитесь. Еще один всадник выходит у меня. Сад. И опять такая же выкладка идет. И звезды. Девочки, ну что, я вас хочу успокоить. Значит, еще один всадник в раскладе. Сад цветущий и звезды. Действительно, вот уходит негатив, который был, возможно, даже на вас сделан, потому что здесь, значит, Луна идет полная у нас, Дерево и Метла. То есть это говорит о том, что ваше здоровье, вы будете выздоравливать, уходит этот негатив и приходит на место этого негатива всадник, сад и звезды. То есть вы будете очень счастливы, девочки. Вас порадуют новости хорошие из общества. Вас будут уважать в обществе. Возможно, вы даже откроете в себе сейчас что-то новое. Либо вы мечтали, вы знаете, может быть, вы мечтали работать в интернете. Может быть, вы сейчас познакомитесь в сети интернета, либо в обществе с каким-то мужчиной, о котором именно вы мечтали. То есть вы будете цвести вот как вот эти вот цветочки, да? Будете счастливы, девочки. Что хочу сказать. Благодарю вас за то, что вы просмотрели данное видео. Я очень надеюсь, что энергетически мы будем с вами как-то обмениваться, потому что Вселенная любит, чтобы был баланс. Поставьте хотя бы лайк, поделитесь моим видео, подписывайтесь, потому что я только открыла канал, будет на самом деле интересно. Я занимаюсь белой магией, поэтому
Все абсолютно расклады, которые я делаю, они только на счастливую судьбу. То есть все негативные карты я вам прочитываю. И, конечно же, всегда можно найти выход из ситуации, потому что карты это всегда самые лучшие советчики. Они же и есть очень огромное лекарство. Это вселенские знания, это разговор с высшими силами, с вашим подсознанием. Я надеюсь, все-таки, если кто-то захочет мне сделать отдельно донат, там есть, конечно, номера моей карты. Или, может быть, комментарий кто-то оставит хороший. Мне очень важно, как это будет проигрываться. И самое интересное, вот я рада, что я открыла канал. Конечно, буду стараться побольше делать видео и короткие, и длинные, на разную тематику. То есть, как мне будет открываться поток, то я и буду говорить. И еще, конечно же, да, подписывайтесь. Я буду очень рада вашим отзывам положительным. Вот. Все. Всего вам доброго, хорошего. Желаю вам счастья, безупречного в любви, здоровья. И, конечно же, берегите себя. Всего вам доброго. До свидания.